поклонимся России, краю дедов и отцов. Говорим тебе спасибо за священный вечный зов, с вечной верой в человека. Он живет у нас в крови, вечный зов добра и света, вечный зов родной земли. Вы очень хорошо отдохнули, А что ты можешь себе пожелать, что или классу? Себе я могу пожелать одно, хорошо учиться, а классу, чтобы они тоже хорошо отдохнули, повеселились, всего счастья им и добра. Молодец. Спасибо, что вы нас учили в этот трудный для нас и для вас день. Но вы всему нас научили, и следующим одноклассникам, следующему классу тоже, так же, как и нам, такого вот. Но мы с вами не прощаемся, я буду вашим классным руководителем в 6 классе. Ну, тогда мы с вами еще увидимся. Естественно, увидимся. Так, что ты себе пожелаешь, что классу? Классу я желаю, чтобы они начали себя хорошо вести, чтобы дружили друг с другом, чтобы помогали друг другу. И чтобы все время было только все очень приятное, потому что когда у нас в классе конфликты, все Оксана Сергеевна нервничает, из-за этого у нас появляются негативные эмоции. А себе я хочу пожелать, чтобы у нас все сложилось с квартирой, чтобы у меня появилась собака, потому что это моя долгожданная мечта. И я отсюда никуда не уеду, так что, одноклассники, ждите меня в 6 классе, я с вами не прощаюсь. Благодарим, умничка ты, славненькая. Очень любим, уважаем и очень ценим, что вы нашим детям так много даете. Спасибо вам, низкий поклон. Давайте все вместе похлопаем. Благодарю вас за то, что вы даете нам необходимые для нас знания, то, что вы учите нас, терпите наше поведение, заботитесь о нас и ругаюсь на вас. Ну, это необходимо для нашего самообучения. Зато мы узнали, где у нас ушки теперь, да? Мы всю жизнь думали, что они у нас на голове. Это форма проявления любви. В будущем учебном году, чтобы у вас терпение на нас не кончилось, чтобы также продолжали нас любить, и здоровья, счастья, благополучия в семейной жизни вообще. Спасибо большое, и вам всего доброго. Спасибо, и я вас безумно. Что ты себе пожелаешь, что классу пожелаешь? Ну, себе пожелаю лучше учиться, стремиться к новым успехам. Вот. Классу пожелаю, ну, того же, лучше учиться. У каждого есть свои плюсы и минусы. Преодолевать себя, свои страхи, свою лень. И, ну, чтобы каникулы провели они очень замечательно. Все, спасибо большое, спасибо. И желаю вам всего приятного. Спасибо. И я вам желаю всего самого приятного и всего самого доброго. Чтобы вы за летние каникулы окрепли, возмужали, переоценили все свое поведение и не делали больше глупостей. Договорились? Так, что ты себе пожелаешь? Что классу пожелаешь? А вам я пожелаю себе. Себе я пожелаю хороших каникул, конечно же. Так. И вам тоже желаю. Благодарим. Так, теперь классу что желаешь? Классу желаю тоже провести.
провести хорошие каникулы. Молодец! Благодарим. Маме над рекой выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой. Выходила, песню заводила, про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Молодец! Вот и песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед, и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поет. Пусть он землю сбережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть он землю сбережет родную, а любовь Катюша сбережет. Давай другое. Ага. Такую поем. Как будто по ступенькам все выше и вперед. Из детства постепенно нас юность уведет. Знаете этот фильм? Снова у порога решать, куда шагнуть. А нас позвал в дорогу далекий Млечный Путь. Это космическое путешествие. Вот, тоже хорошая песня. Ночь прошла, будто прошла боль. Кто смотрел фильм «Москва Кассиопея»? Нет! Поем вместе. Ты усть у земли, как и у нас с тобой. Ребята, там впереди долгий, как жизнь, путь. Я возьму этот большой мир. Каждый день, каждый его час. Вот вы берете целыми. Если что-то, не забудьте тортик. Я забуду, вряд ли звезды примут нас. Сегодня берете тортик, завтра еще что-то больше. Что-то я забуду, вряд ли звезды примут нас. Так, лесу родилась елочка. Так. Так, зимняя сказка. Так, может быть, ворон. Антошка, нет? Бабки и ёшки. Растянись, меха гармошка, грозная ревой. Сушки, бабка, ёшка, ой, не разговаривай. Ваня, давай пробуй снимать. А минуты ничего на улице. Не секрет, что друзья не растут в огороде. Не продашь и не купишь друзей. И поэтому я так бегу по дороге с патефоном волшебным тележки своей. Под грустное мычание, под бодрое рычание, под дружеское ржание рождается на свет
Большой секрет для маленькой такой компании, для скромной такой компании, огромный такой секрет. Это еще не конец песни. Тебе нравится песня? Не секрет, что, друзья, это честь и отвага. Это верность, отвага и честь. Отвага и честь – это рыцарь и шпага. Всем глотателям шпаг никогда их не съесть. Под грустное мычание, под доброе мычание, под дружеское ржание рождается на свет. Большой секрет для маленькой такой компании. Умница, для компании, огромный такой секрет. А было б только с ним. Ребята, это не у нас, у кого нет торта. Буратино. Оу, Буратино, смотрели фильм про Буратино? Оксана Сергеевна. Надо приходить в дом. Да-ба-дум-ба-ба-дум-ба-дум-ба. Что есть каждому знаком. Кто не ученый, не поэт, а пока не увидит белый свет, кого повсюду узнаю, скажите, как его зовут? Бу! Ра! Ти! Но! Бу! Ра! Ти! Но! Нравится? Давайте следующую. О, Буратино. О, чему сейчас в школе? Хорошая песня. Чему же учат в школе? Отлично, молодец. Буквы разные писать, тонким перышком тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Мы читать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Четырем прибавить два, готовим читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. И воспитанными быть, и воспитанными в школе. Что-то дорожить, детство дружбы. И добрые любить, и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Я. Как не, в следующий раз. Я на посту, на боевом. Спасибо, благодарю. Оставьте. Благодарю. Да, да. А что молчим? Да-да, я понял. Да. А ей песенки усами шевелит. Поужинали дружно и ложатся на почек. Четыре неразлучных таракана и сверчок. Пока песня не закончится, да, не выключается. На всю ораву. Тогда поем. Вы разлучник добыл, сыпал на печь отраву, чтоб охладить их пыл. Ночью он стал спокойно, утром полез за печь. А там веселая компания по-прежнему сидит и, распевая песенки, усами шевелит. Сожрали с аппетитом ядовитый порошок, четыре неразлучных таракана и сверчок. Глянул мой дед сердито, и перед тем, как лечь, взял он и динамитом разворотил всю печь. Утром старик задумал мусор убрать в углу. А там веселая компания на камушках сидит и, распевая песенки, усами шевелит. Ужасный взрыв перехватил, как легонький щелчок, четыре неразлучных таракана и сверчок. Злою судьбой убитый проклял весь белый свет. Бежал он до Антарктиды от квартирантов дед. Прибыл на Южный полюс, открыл он свой сундучок.
А там веселая компания сидит и распевая песенки усами шевелит. Подмигивают весело. Здорово, старичок! Четыре неразлучных таракана и сверчок. Четыре неразлучных таракана и сверчок. Ой-е! Молодцы! Супер! Молодец! Первые пять. Динозаврики? О, ничего себе! Дай-ка, дай жару! Вау, молодец, супер! Ай, ты умница, ах ты славненькая! А петь кто будет? О, Марья Васильевна, здрасте! Здоровья всех благ! С праздником! Давай другой тогда. Дуэт черного кота и пирата. Так. Два веселых гуся. Жили у бабуси. Пойдет? Как ты умничка, ну ты славненькая такая. Поем все вместе. Да, еще пока проигрыш. Он все равно подоб прыгаешь, видишь, танцевать надо. Жили у бабуси два веселых гуся. Один серый, другой белый. Два веселых гуся. Серый, другой белый, два веселых гуся. Да, очень другое. О, дважды два, четыре, вообще. Дважды два, четыре. А не шесть, а не семь. Это ясно, семь. Два. Знаешь? Сейчас узнаешь. Шесть. Дважды два, четыре. Дважды два, четыре. Это всем известно в целом мире. Дважды два, четыре. Дважды два, четыре. Это всем известно в целом мире. Дважды два, четыре. Дважды два, четыре. А не три, а не пять. Это надо знать. Дважды два, четыре. Дважды два, четыре. А не шесть, а не семь. Это ясно всем. Трижды три навеки. Девять. И не трудно не поделать. И не трудно сосчитать, сколько будет пятью пять. Пятью пять. Двадцать пять. Пятью пять, двадцать пять, совершенно верно. Дважды два, четыре, дважды два, четыре. Это всем известно в целом мире. Дважды два, четыре, дважды два, четыре. Это всем известно в целом мире. Дважды два, четыре, дважды два, четыре. А не пять, а не пять, это надо знать. Дважды два, четыре, дважды два, четыре. А не шесть, а не семь, это ясно всем. У друзья не спросим. Шесть и восемь, сорок восемь. Шесть прошу учесть. Неизменно тридцать шесть. Шесть и шесть, тридцать шесть. Шесть и шесть, тридцать шесть. Совершенно верно. Дважды два, четыре, дважды два, четыре. Это всем известно в целом мире. Дважды два, четыре, не надо! Дважды два, четыре, всем известно в целом мире. Дважды два, четыре, дважды два, четыре.
а не три, а не пять. Это надо знать. Дважды два четыре, дважды два четыре, а не шесть, а не семь. Это ясно всем. Это, наверное, конец уже. Нет, это еще проигрыш. Нет. Дважды два четыре, дважды два четыре, а не три, а не пять. Это надо знать. Дважды два четыре, дважды два четыре, а не шесть, а не семь. Это ясно всем. Вау! Молодцы! Двойка. Емеля. Все. Если б не... О, вот хорошая песня. Если добрый ты. Помните мультик? За нами сила предков, а мы светлая рать. Под нами матушка земля, над нами благодать. За нами сила предков, а мы светлая рать. Под нами матушка земля, над нами благодать. Над нами благодать, над нами благодать.